Пойдем по Бахмуту, пойдем по Славянску, пойдем по Мариуполю, спустим. Дорогие друзья, что такое 2 июля? Я думаю, никто не скажет, что такое 2 июля. Нет у нас такой традиции, понятия, как 85-летие или 80-летие Донбасса, или день рождения Донбасса 32 -го года. Что было в 1932 году? В 1932 году Петровский был такой товарищ, который 85 лет назад был один из идеологов Аладомора, как мы все знаем, подписал распоряжение о том, что будет Донецкая область. Тогда Донецкая область была в составе теперешней Луганской и сегодняшней Донецкой области. То есть по существу сказать, что именно это наша область невозможно. Это было совершенно другое. Буквально через 14 дней э, после вот этого распоряжения перенесли даже столицу столицу области принесли из Артемовска, перенесли в Сталин. То есть по существу это уже стало потихоньку Сталинская область. Что они затем уже закрепили, закрепили официально в 1938 году. И только в 1961 году вдох была Донецкая область. Давайте скажем честно. Если мы, кто видел последнюю газету нашей областной администрации, там написано «Минулое, сегодняшнее и майбутнее Донечное». Так вот, там, где они пишут о минулом, минуло для них это 30-е годы. 30-е годы минулые, это для них э, что? Для них это индустриализация, к сожалению. Я думаю, что все увидят эту газету. Принесут, я это показывал. Э, вот этот документ я показывал в Фейсбуке. Для них не существует донечины до 30-х годов, до Сталина. Не существует. Для них не, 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 к сожалению не существует европейская Донечина. Ведь все мы знаем, что Краматорск основали французы, правильно? Там Константиновку бельгийцы, часовьяр, немцы я не знаю, там наш Нью-Йорк, давайте говорить правильно, Нью-Йорк, а не Дзержинск, а не Торецк, Это Новогродовка, когда организовали тоже немцы. То есть по существу ведь тот промышленный Донбасс, тот промышленный потенциал, тот, ту промышленность, которую создавали, создавали не коммуняки, а создавали именно европейцы. Они сюда пришли, они здесь все создали. А коммунисты в 30-м году, в век так называемой индустриализации, всего лишь пользовались теми плодами, которые есть. Нам сегодня говорят, что в 30-х годах создали НКМЗ, но никто не говорит, что до этого был СКМЗ. А НКМЗ это совершенно новый цеха СКМЗ. Поэтому сегодня мы должны четко сказать, нет вот этим вот, тем праздникам, которые нам насаждают, тем праздникам, которых, ну, которых у нас нет привязки. Последний раз отмечали вот этот день рождения Донбасса ровно 5 лет назад, в 2012 году, когда шла подготовка вот к, этому, к этим сепаратистским шабашам. Когда приезжал Кобзон, они вместе пели с Януковичем. Сегодня, я думаю, если бы у Кобзона был бы, не было бы запрета въезда, я думаю, они пригласили бы и Кобзона бы сюда. У меня даже нет сомнений в этом. Почему? Потому что, э, потому что так она и есть. Если мы посмотрим стилистику вот этих вот праздников, да, 85-летию, 85 площадок, 85 чего-то, 85 нюансов, и все, как Майданчик. Майданчик, а все ага. как при Советском Союзе, не, 85 не сделали. Мы же помним, да, там, обещать обещали, а толку никакого не сделали. И поэтому сегодня так получилось, что они там, а мы здесь. В 2013 2014 году было точно так же, они там, они здесь. Я вспоминаю лютый месяц, февраль месяц, когда в этот день пришли помянуть память наших хлопцев, которые погибли на Майдане. Мы помним, как с той стороны нас закидывали. Да, с той стороны нас закидывали камнями, яйцами и все остальное. Сегодня опять с той стороны а? Коцаренко. Коцаренко. и компания. С той стороны опять на нас смотрят коса. Почему? Потому что мы им мешаем создавать свою донечину. Донеччину лжи, Донеччину воровства, Донеччину грабительства. Сегодня, мое мнение, сегодня нужно вспоминать не 85 лет основания Донбасса, как они говорят. Сегодня, в этот год, это 85-летие Голодомора, начало Голодомора. Мы об этом должны говорить. Это трагическая дата. А мы сегодня празднуем. Что мы можем праздновать? Сегодня там идет война, а мы празднуем. Я понимаю, когда мы будем праздновать 5 июля, да, это и есть освобождение, освобождение Краматорска. Кто-нибудь слышал о том, что хоть, хоть одно слово было об э, праздновании, об освобождении Лимана? Тишина была, лиманцы здесь, да? Лиманцы праздновался, как-нибудь отмечалось ли вот это мероприятие? Ливане, да, ну, да. Ну так, тихонечко, чтобы никто не видел на задворках. То есть вот этого уже праздника нет. День Конституции мы тоже не отмечаем. А между 5 июля и 28 июня День Конституции мы почему-то отмечаем на, на то, что отмечали коммунисты и регионалы. То, с чего начинался сепаратизм. Это для нас, к сожалению, приоритет. Если кто-то считает, что таким образом мы сможем делать преверанс в ту сторону, нет, мы не делаем в ту сторону. Мое мнение, мы должны Украину объединять для нечего а не Донбассом разъединять Украину. Правильно. Кто Правильно. Хочет еще Правильно. выступить? Правильно. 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 Вы сюда попадаете, когда не хотите. Я не разрешал. Я понял. Про що може йти мова, про які зміни, структурні, ментальні зміни, якщо досі еліта дотримується того ж самого світового? У цьому випадку небагато у нас так. Тобто ті люди, які вимагають, перемію, наполегливо над ними працюють, дякують жінка. Я думаю, що у нас ще все попереду, і ми маємо постійно такими заходами дочково нагадувати про те. Що відбулося з нами і що має час відбуватися вимагати саме у цих еліт, тобто з ними постійно співпрацювати, працювати, вимагати і нагадувати, що є потреби людські, які більш важливіше мають бути для них ніж, ніж те, що ми сьогодні бачимо. Дуже прикро дивитися, що багато там дітей, яких провели для вшанування. Як на мене не зрозуміло, чого яких цінностей. І це ще одна перешкода, переграда для того, щоб ми дійсно могли розуміти, куди нас ведуть і які перспективи нас очікують на ближчий час. Дуже прикра, що я можу сказати. От сьогодні в мене такий стан, прикрості За себе, можливо, засилля. за то, что мы не можем что-то сегодня понять. Я тоже так разыграл. Это совок, возвращение Детям подойти и донести до тех детей, что им в мозги. Просто подойти и сказать, что раз... Наконец-то хоть кого-то привезли. Да, кого-то привезли, <с но знаете, что, знаете, что обидно, что вот для этих детей, да, вот эти дети понимают, что в Украине 26 лет, а вот этой Донецкой области, да, 85 лет. Хотя для нас, Донеччина и все инши, не 85, для нас намного раньше. Мой город Константиновка 1870 года. О каком 85-летии я могу говорить? Ты извините, но моему городу уже получается 147 лет, а никаких 85. Если для кого-то кто-то считает моему городу 85, я прекрасно, мне приятно, что мы такие немножечко молодые, да, и немножко нам сбросили возраст. Но мне не надо сбрасывать мой возраст. Мой возраст идет от 1870 -го. А тогда, когда создавали бельгийцы стекольное производство. От того, когда бельгийцы создали вот этот город. Большой, нормальный, стотысячный город. Не надо мне придумать, что пришли какие-то коммунисты в 30-х годах, построили мой город. Коммунисты в моем городе ничего не построили. Все, заводы уже были построены до них. Они всего лишь, примерно точно так, как в ДНР. Что такое в ДНР? Пришли, Отжали и сказали, что это наше. Вот точно так же пришли коммунисты, приехали в Донеччину, отжали европейцев и сказали, что это теперь наша забота. экспроприация. Экспроприация. И сегодня мы отмечаем, что? По существу. Что такое 85-летие этого совка? Это по существу? Сколько-то летит ДНР. Оно один к одному, другого нет. Ведь коммунисты забирали, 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 а потом уже на этих богатствах, конечно, с определенного времени надо было строить и все делать. Мы об этом не будем спорить, об этом не будем говорить, но так оно и есть. Я сегодня ж не зря делал вот эту футболку, да? она старенькая уже. Я скажу так, что те, кто становится ближе, кто ближе ко мне, те видят женщину в окне, Галу, жену-куножника. А кто стоит дальше, тот видит президента США. Я думаю, на кадрах, э, на кадрах всех фотоаппаратов будет президент США. Вот самое интересное, что власть в нашей Донецкой области, она что-то вроде этой футболки. Подходишь ближе, ты видишь одну. Сдалека мы на нее смотрим, это президент США, это прекрасно. Подходим близко, это голая женщина. Вот просто голая женщина и пустое, ничего нет. Пустота. Я лично против этого. Если бы сегодня губернатором был близнюк, я бы понимал, что да, близнюк вот это делает, 85 лет области. Ну молодец, ну это его право, он бы говорил бы, я за 85 лет там, да? И делал бы 85 лет. А когда человек плачет на костях Голодомора и делает 85 лет области, мне непонятно. Когда мы Петровска, ведь Петровский подписывал документ о нашей области, да, и Петровский был идеологом Голодомора. Как мы сегодня прославляем, что... Да здравствует Петровский, который создал Донецкую область. А через три месяца мы будем проклинать Петровского. А Петровский был осужден. Осужден уже в Украине по делу Голодомора. Ведь по существу, что такое вот этот сегодня праздник? Это коммунистический старый праздник. А у нас есть закон о декоммунизации, о том, что этого не должно быть. Я говорю, я не удивлюсь, если вон там завтра или сегодня, вон там в этом зале, да, когда сегодня попросят в Верховной Нарады переименовать город Днепро, Днепропетровск, в честь Петровского, Меня это не будет удивлять. Зачем мы там меняем название Днепропетровска, что здесь восхваляет Петровского? Если вы, я же говорю, что вы увидите эту газету, там написано Сталину, столица э, в 32-м, это ну, столица нашего области, это Сталина Донецк. Да, давайте все возвращаем, не говоря, что это история. Да, большая история. Давайте вспомним, в 1939 году, что сделал Советский Союз? Пошел на Польшу присоединил часть Украины к Польше. Так давайте теперь скажем спасибо дедушке Сталину. 13 сентября будем отмечать, что это объединение Украины, может быть, еще будем отмечать. И скажем, что Сталин э, объединил нам немножечко Украину, добавил нам Украину. Тем, что Сталин вступил во Вторую мировую войну. Давайте это тоже отмечать. Это тоже наша история. Но это есть... В каждой истории есть позорные моменты и есть положительные моменты. Давайте в первую очередь детей учить на положительных моментах истории, на героизм, на том, о том, как говорить сегодня, о том, как наши воины защищают Родину. А так получается, вот представьте, Клопец там на передовой, да? Он стоит, он смотрит бинокль вперед, он видит, отмечает 85 лет Донбасса. Донецкие там непонятные черты. Он разворачивается И сюда, тут его такая. тоже 85 лет, он не поймет, а что он там делает между двух огней? Он что прослойка, он что дурак? Нет, то что он там защищает Украину. Вот там защищает Украину. Знаете, вот сегодня опять у нас прошел водораздел. Как обычно, они и мы. Это очень неприятно. Сегодня мы должны опять, вот, знаете как, убирать этот водораздел, а, опять быть вместе. Мы знаем, что есть какой-то конфликт с Краматорском, да, областной власти с Краматорском. Но почему-то на 85-летие а для областной власти дают никаких прыжков. Все, пожалуйста, вперед. Почему? Потому что это выгодно по Это выгодно партии регионов. Они этим добавляют себе там 3, 5, 10 процентов. Я не знаю, сколько они попытаются объявить. Но мы же помним, да, когда мы здесь стояли против блокады. Когда так называемую вату опять вытащили. Мы вы помним же, да. да? Мы опять да. возвращаемся в там 13-14 год. Ведь было время, когда вата не поднимала голову. Сегодня вата уже выходит на да? против блокады. Вчера вышла. А завтра она еще выйдет против 5 июля. Опять же, если вы зайдете на сайт администрации, вы увидите, что на 2 июля анонсов не имеет. Поздравления Жебривского? Есть. Поздравления с 5 июля? Нет. Анонса на 5 июля? Нет. Да вообще, что его просто нет этого 5 июля. Если вы почитаете распоряжение Жебривского по 85-летию Донбасса, там нет ни одного слова Украины. Если вы сейчас откроете, зайдете на сайт, и вы увидите поздравления с 85-летием Донбасса, Жебривского, вы увидите, там нет ни одного слова Украины. Понимаете? Нет уже. Для Жибриска уже нет Украины. Я понимаю, что он пытается здесь каким-то образом показать, какой он супер донец. но это же у него не получится, не получится, знаете, как говорится, или пусть вышиванку снимет или пусть трусы снимут, да, да, Слава, два нового... запрошения, можно, да, да. да, когда ты танцуешь с дьяволом, дьявол не изменяется, а ты, То не нужно танцевать с дьяволом, Ото танцы сделала. И мы на два запроса. Кто еще не читал статью, пора, пора. Зайдите на мою страницу и прочитайте. Тоже можно стать статья. Пора, пора. Я просто запрошую. И другое запрошение. 5 липня о 18 годы били летака. Если нет, тогда да, мы зачитаем <глотно>. вот, вот, тот лист, который мы все равно по окончанию нашего собрания. Нашого так називаємо несвяткового зібрання громадян України. А воно на сьогодні не святкове, але імені громадян України, президента України, ми його отошли, посмотрим. звернення до президента України Петра Борошенко. Шановний пане президент, доведемо до вашого відомо, що в Донецькій області спостерігається вкрай складна ситуація. Через незрозумілі дії голови Донецької обласної держадміністрації адміністрації Павла Жимрівського суспільна політична і соціально-економічна обстановка в регіоні дестабілізована. Донеччина повертається у ті часи, коли культ особистості затьмарював реальні справи. Ми бачимо, що різноманітні інфраструктурні проекти не принесли користі мешканцям Донеччини. Більш того, вони не призвели до того результату, який очікували: збільшення робочих місць та зростання замовлень від місцевих підприємств. Фінансові потоки не розподілені рівномірно між містами і районами, а сконцентровані в одних руках в руках голови області. Замість того, щоб посилити діяльність щодо популяризації ідеї незалежної Соборної України. Та президента держави Жибриський повністю сконцентрував свою роботу на створенні власного культу особистості та повернення у минуле, заграючи з ворогами України. Голова облдержадміністрації не консультується з громадськістю, ігнорює усі запити від громадських організацій. А так званої політики Жибриського стало святкування 85-річних річчя Незрозумілого ювілею 85-річчя Голодомору. Адже особи, які ставили свої підписи під рішенням про створення Донецької області з центром у місті Сталін, були одіозними фігурами організаторами великого голоду в Україні. Подібні святкування під час військових дій, які до того ж суперечку пропаганді в ліжньому тилу населення виставоди заєнтована, може трапитися ця. Просимо вас, шановні президенти, втрутитись і відкривати політику, яку проводить на Донеччині обласна влада. Якщо підтримуєте, підтримуємо. Йому, і будемо чекати відповіді від президента. Спасибо за те, що прийняли участь, спасим за те, що прийшли в такий складний час. Ми знаємо, що дуже багато людей вчора відмовлялося від того, щоб приїхати Це дуже складно, Це дуже складно. Я пам'ятаю, навіть під час Євромайдану такого не було тиску на людей, як під час цього. І дуже приємно, що нас стільки. Кожен день нас збільшується. Я думаю, нам потрібно постійно так збиратися, хоча б раз в місяць, і говорити, говорити владі, що ми є, що є в нас якісь питання. Хоч він там говорить, Джебрі, що він консультується з громадськістю, але ви знаєте, яка ситуація з громадською радою обласна. Він, він разу жодного разу там не був. Він жодного разу там не хоче з ними спілкуватися. Він хоче її загнати. Чому? Тому що це не та громадська рада, це не та громадська рада, яка йому е, дивиться в рот. Я вибираємо рекомендації всі. Я думаю, То що йому кожніх подарувати. Ну можем входить. Я думаю, що ми дев'ятнадцятого до 19 всім у кого є громадські організації, ми говоримо так: до 19-го подавайте документи на вступ до обласної громадської ради. Здайте всі документи. Хай буде нас буде більше ніж якихось там ветеранів чи чогось іншого такого спотвореного які не є громадська організація, які є Все. Спасибо за те, що прийшли. Дуже Так. І п'ятого зустрічаємося на тому ж місці. Хто не прийде! І слава Україні! Дійсно, спередійся! Тільки роздаюся. Будь ласка, роздайте, кому є. Зараз відбуваються якісь незрозумілі речі і ваше, ваше бачення. З одного боку ми бачимо святкування речей, які пов'язані з комуністичним режимом, з іншого ми бачимо, люди протестують і так далі. Можете конкретизувати коротко і чітко, з якими вимогами ви звертаєтесь до влади і. Власне, яка ідеологічна, яке ідеологічне підґрунтя вашого звернення? Ми зверталися до влади, ми постійно говорили про те, що 85-річчя власного Донбасу не можливо. Субтитрувальниця Оля Шор ті святи, ці, ті святи вони надумані. Нагадуємо від того ж 5 липня, яке буде це день визволення північного Донбасу. Йому буде три. Щоб ми телефони трохи загарбники. Ребрівські тварини. це нікого не Це для нас зрада. Не зрада в лапках, а реальна зрада, яка є проти народовного. Пане Олександр, давайте так. Що там почервоним?

Встрічати будемо, будем, коли будуть виходити. Ну я не знаю, ми пішли працювати, вони там будуть виходити. виходити, я ж не знаю. Я ж теж не знаю, хто там. Но я думаю, Ты що их встретить, що Донбас, Україна має. У мене тільки один онук. Чому у мене не два онуки, не три онуки? Лянікі красотки повиростали. <реку> <реку> здрастуй, здрастуй. Ну все, ми пішли працювати, а там вже, може, забіжиш за нами. Ага.